Во Владикавказе открыли новый молочный завод. Помимо качественной местной продукции, а это кефир, сыры, молоко и многое другое, появились и новые рабочие места. Более того, местные фермеры смогут поставлять молоко для производства продукции, что благоприятно скажется на социально-экономической сфере республики. Подробнее обо всем мои коллеги. Шум работающего оборудования теперь стал привычным для стен молокоперерабатывающего предприятия. Сепарирование, гомогенизация, пастеризация и заквашивание молока. Все эти процессы переработки направлены на его обеззараживание, чтобы на выходе получилась качественная молочная продукция. Молоко, кефир, ряженка, сметана и не только. Здесь будут производить весь спектр кисломолочной продукции. В ассортименте и два вида сыра – осетинский и сулугуни. Но со временем появятся и другие сорта. Сейчас мы с вами находимся на сыроварне. Здесь мы производим сыр сулугуни и сыр осетинский. Перед вами как раз находятся заквасочные танки, ферментеры, в которых молоко сквашивается, и мы получаем сырное зерно. В ваннах непосредственно происходит формирование сырного зерна. За моей спиной холодильные камеры для его хранения. В сутки линия может перерабатывать до 10 тонн молока, но мощности будут наращивать. Молоко на предприятие привозят местные производители, а также фермеры из экологически чистых районов Краснодарского края. Но перед тем, как попасть на переработку, молоко проходит тщательную проверку. Физико-химическая лаборатория – это сердце молочного завода. Весь процесс начинается здесь. Принимают молоко и проводят полный анализ. Специалист определяет плотность, жирность и белок молока. Также проверяют молоко на микробиологию и кислотность. Расскажите, что сейчас делаете? На данный момент мы принимаем молоко и делаем анализ на бактериальную обсемененность при помощи аппарата Соматос. Все процессы на предприятии автоматизированы. Пульт управления, исходный материал и контроль специалиста. Все, что нужно, чтобы механизм работал слаженно. Данная установка из вот таких вот колб, которые весят 28 грамм, выдувает при определенном нагреве, при определенной температуре бутылки. На выходе мы получаем готовую бутылку. Бутылка наша выглядит вот таким вот образом. Открытие нового цеха позволило создать и дополнительные рабочие места. С учетом открытия производства у нас появится 35 рабочих мест. Это начинается технолог, главный технолог, завпроизводства, хиповец, наладчики, ну и, конечно, все остальные работники, сотрудники наши. На торжественной церемонии открытия присутствовали и представители Министерства сельского хозяйства и экономического развития республики, а также председатель правительства Таймураз Тускаев. Развитие пищевой промышленности является ключевым направлением сегодня государственной экономической политики, направленной на обеспечение продовольственной безопасности, на повышение качества жизни населения посредством предоставления экологически чистой, здоровой пищевой продукции. Производственная площадка благоприятно скажется на социально-экономической сфере республики. По словам руководства предприятия, пока продукцией необходимо обеспечить нашу республику. Позже планируют ее поставлять на рынок соседних регионов. Марина Караева, Давид Бетиев. Новости Осетии.